Веду разговор с моим другом ветром, ответь мне, мой ветер, брат, где в каких ущельях горных ты летал и обрел покой, где же ты бестревожный, крылатый обрел свой дом, как стремительно ты летишь над спокойной пустой рекой, как вливаешь в меня вновь и вновь свою песню о том, что не знает времени, не помнит прошлого, но живет тихой жизнью внутри, светом ясным, прозрачной водой. Я ступаю в песок прибрежный, и он звучит и поет. И я тоже рождаюсь с ним, становясь живой. Ты крылом своим диким коснулся, мой ветер, брат, тех камней беспокойных, разгладив их раны вновь. Ты меня заберешь в свой приют, отнесешь назад, в безымянной земли чертог, приоткрыв покров. Я увижу обличье, черты побережья снов. Я увижу то, чему здесь названия нет. Я стою у реки и слышу, как ропот бурлящих холодных волн все зовет и зовет за собой, где земля неизбежно стоит.